Майстриня Ольга Овсієнко у нас у студії. Сьогодні будемо вчитися робити іграшки зі шкарпеток. Доброго дня! Дякуйте! Перш ніж почнемо нашу розмову, покажу глядачам ось цього красення, якого будемо робити. А ви прокоментуйте. Це у нас заяць зі шкарпеток, заяць, да, так? Заяць руки в брюки у нього. Угу. Тому він так виглядає. Взагалі, майстерно дуже все зроблено, хвостик є, все як потрібно. Можна він заяць. Чи довго взагали робуете такую играшку? Нет, так, не очень так? долго, за полчаса можно вполне его сделать. Ага. Що найскладнейшим? А, самое сложное это да, оформить лицо. А, там нужно подкрашивать, чтобы оно еще подсыхало, лаком покрывать. Ну то ж, начнем. Да. Рассказывай, как а, работает. Можно делать, покупать, к примеру, носки отдельно. Один для мордочки светлый, светлого тона, для туловища можно сделать и пижаму, пижаму, можно носки разные есть, цветные. Мне вот повезло, у меня вот такой гольф. Получается, верхняя часть у меня пойдет для головы, а нижняя часть будет для туловища. Я отрезаю Белую часть выворачиваем. Желательно, конечно, прошить на машинке. Нужно руками. Пятка у нас будет. Мордочка. Обычка. Да, мордочка. Нужно сделать уши. Вот мы смотрим примерно, где у нас должен быть лоб Где-то на этом уровне. Вот мы и прошиваем сверху, прострачиваем и возвращаемся опять наверх. Вырезаем, и у нас получается ушки. То есть мы с початку не разрезаем. их? Нет, сначала мы прострачиваем. Здесь главное э, прострачить так, чтобы ушки были одинаковой толщины, угу. не тоньше, не толще, одинаковые. После чего мы это все выворачиваем. И мама уже голову с ушками. Да, и у нас уже получается вот здесь отдельные ушки. Набиваем эту заготовку синтепоном. Пятка вот служит нам мордочкой, вот здесь видно. Ну, это уже совсем, такие гарные. Да, так. я его делала для того, чтобы поменьше времени ушло на него. Их набили синтепоном, вот здесь, чтобы получился носик, нужно отдельно кусочек синтепона скатать вот так в руках, и туда вот. Поклассный, да, всередину, да, Потом мы берем иголку с ниткой и вышиваем нос и щечки. Здесь получается оно круглое, объемное. Когда мы это все стягиваем нитками, у нас получается вот и ротик, и щечки, и нос отдельно. Низ желательно для удобства его стянуть, для того, чтобы синтепон не выходил наружу. И, и волосочку э, просто да, да, Это искусственный метод. Можно пришить, можно приклеить. Глазки это бусинки. Ну чем мы такой же расфарбовываем нашу голову? Вот так давай да. Рас, раскрашиваем. Можно раскрасить. Э, у всех у нас есть старые тени, которые желать можно не выбрасывать. Вот э, ними здесь и щечки нарисованы, и глазки. Как бы у меня получится бусинки синенькие и просто пришить их на белое не очень будет их видно а э, коричневый цвет он как бы оттеняет эти глаза они как бы четче ярче видны их але есть один секрет когда мы расфарбовали например старыми тенями да. далее да. Что нужно сделать? покрыть лаком можно бесцветным лаком для ногтей можно акриловым лаком акриловый лак он сохнет немножко дольше чем лак для ногтей я по комбинации мне так удобнее и быстрее в работе. И такой экономный вариант для тех, кто хочет спробовать, попробовать, и вы да такая версия. Вот из оставшейся части мы делаем туловище. У нас получается заяц будет как бы в свитере. Вот там вот показан. Есть воротничок у него. наш Вот резинка носка, она вот служит этим воротничком. То же самое мы выворачиваем и прострачиваем точно так же, как ушки. Здесь уже не имеет значения, здесь можно просто по прямой прострочить. Но где-то так примерно ну, смотрим, какие нам ножки надо. Покороче, подлиннее. Это уже то как захочет. Дивляйший да, снадек ее Да, да. Вот у меня тут есть такая вот заготовка он уже набит синтепоном. У него есть уже и ножки, и немножко вот здесь видать ручки. Мы будем поверху ниткой втягивать, и у нас получится вот такие ручки mm -hmm. и пальчики, как на том знаете. И покажем, как же работают так. такие ручки. Да, желательно, конечно, сначала, прежде чем формировать тело, нужно, конечно, пришить голову. А потом же ручки. <со> <надо со> <вследник> да, мы будем вот вот здесь вот ручки вот так вот стягивать, нам нужно видеть, на каком расстоянии. У него должны быть еще и плечи. Если мы их очень высоко начнем стягивать, получается у нас не будет ни шеи, ни плечей у зайца. Поэтому желательно, конечно, пришить голову. Чем мы зараз и будем да. Делать. Мы резинку так вот немножко для удобства отворачиваем. Тепон, конечно, нам немножко будет мешать, но его очень просто нужно будет туда поместить снова да. туда серединку. Так? А, берем туловище и голову. На Най-відповідальніший момент да, и пришиваем по кругу. Мы берем носок немножко ниже резинки и захватываем голову. И по кругу прошиваем. Я прошью один раз, чтобы не отвлекаться, много времени не занимало. Но желательно, конечно, эту голову прошить по пару кругов, потому что синтепон, он может немножко вылазить. вылазить так? Да. Да. Вот так мы его туда заправляем. Так, загинаем его да, и синтепон. И он, он пружинит, поэтому он как бы немножко пытается оттуда выбраться. Но треба все ж таки бережненько пришивать, чтобы не было видно шов. я казалась? Конечно, такого? мы этот нам для того нужна резинка от носка, вот верхняя часть носка. Чтоб Она прикроет, ретельки. да, прикроет нам этот шов. Так, вот так мы вокруг обшиваем. Смотрим, конечно, обшиваем так, чтобы у нас же подбородок не был зашит. Если мы вот так пойдем по верху, то, естественно, и рта не будет видно. И сховаем всю красу, яку мы работали. Да, да. Так. так. Немножко подтягиваем, чтобы вот здесь легко втянуть шейку. Эффект шеи еще. Да. Делаем узел. И Обрезаем нитку. Сколько раз их треба прошить, если мы работаем? Э желательно 3-4, потому что игрушка для детей. Кто знает, Могут и оторвать. Я к ней буду зираться да. Так, вот мы резинку поправляем. Соответственно, вот у меня получились здесь промежутки, а если мы чаще это все прошьем, у нас промежутков не будет, оно будет все крепенько. Э... Идеально. Да, все будет идеально и спрятано. Ось можем вот. показать на тему зайца. Да. Вот, вот у нас вот такой заяц. Можно немножко опустить эту резиночку, чтобы прикрыть шов. Вот мы сейчас смотрим на готового зайца. Тут вообще... Ніде не видно, що голова була пришита, все дуже майстерно, все відгинається і все сховали. Тобто ось так треба і робити, да. так, Калишим? Так. Тепер нам потрібно стопу зробити, лапку, то він спочатку буде стояти. У зайця, не знаю, як у живого, є у нього? Ні, напевно, скоріше всього є, віддельні пальчики должны быть. у нього, наверное, лапка, як у кота, да? Та, вот, же, точно да, такая да. Вот так берем лапку, втягиваем нитками. У нас получается пальчики, пальчики да. Желательно сделать 5 пальчиков, потому что 4, наверное, не бывает. Наверное, у всех по 5. У нас казковый заяц, кому <laughs> важливо все. Еще да, один да, палец не вышел, это нужно заслучивать. Так. так вот у нас так получается вот такая лапка. Мы здесь со стороны стопы делаем узел. Нитку мы не обрываем. Немножко зацепилась. Нитку мы не обрываем. Мы вот сюда же втыкаем и ищем, где у нас средина ноги зайца. Выводим иголку сюда. Делаем узел. Теперь нам нужна пятка. Можно от того зайца показать? Так, Молод, ножки. Вот у него пяточка. Чтобы сделать эту пяточку, мы ее вот пальчиками придавливаем синтепон и прошиваем. Так, подобрали на готова, теперь на то, те, как это да, делается. Да. Такие детали да. продумали. Вот у нас вот получается пятка. круглая такая лапка. Можно, в принципе, оставить и так. Но я обычно делаю ему еще вот так стягиваю. Чтоб совсем как спрашиваю. Да, чтобы пяточка была как бы отдельно, поменьше, не такая большая, как сами пальцы. Так. Вот так, книжка готова. Вот получается у нас заяц может стоять. Точно так же мы Прошиваем вторую. Да. Я ее не буду прошивать. Да. Час, да, так что сейчас так, покажем. Да. Если останется время, то конечно я покажу. Но надо стараться, чтобы эта лапка была похожа на эту. Лапки пальчики же у них одинаковые в принципе. Самое быть, и сделать так, чтобы ушка была одной, одной толщины и пальчики одинаковые. Ну, кто может шить, я думаю, линейкой воспользуется или сантиметром. Все получится. А для тех, кто лишь начинает. Ничего можно страшного. У нас зайц не настоящий, мультяшный. Ему можно сделать одно ухо больше, одно меньше. Это особые есть. Да. Не будет мне, ваш нравится. личный зайц. Теперь нам нужно сделать ему ручки. Ручки можно сделать и отдельно. Но для этого нужно будет их сделать из белого же носка отдельно сострочить вот такую же полосочку на вот здесь вот Сроку на конце пальчики. Да, сделать пальчики и тогда вот здесь пришить лапки. Ну, мне кажется, что так как-то ему комфортней, когда да. лапки там рядом. Теперь мы прошиваем ручки. Смотрим, где у него должны быть плечи. Он хоть и знает, но плечи должны быть. Где-то вот примерно вот так. И прошиваем. Мы это все делаем утяжкой. Синтепон и носок Носок трикотажный, он тянется во все стороны. Это сделать несложно. Прошиваем. И снова же, на головнейшее, и другую ручку сделать такой же. Конечно, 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 конечно. Тюжки желательно делать поменьше, чтобы их не очень было видно. Так, теперь мы, не дошивая до конца, смотрим, где у него э, животик. Где-то на этом уровне у него должен быть животик. Карманы, получается, здесь, да, где-то примерно тоже на этом же уровне. И они же не могут быть ниже или выше. Поэтому нам нужно душить. Ну, и нет, примерно... Чтобы хотя бы визуально это было видно, что там у него есть живот. А -а -а. Вы визуально сподобалась ему Да, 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 да. Ну, как бы короче сделать будет он коротко Так, длиннее, кусочки. если вот здесь. Ну, ну, лапки у него вот совсем длиннее. Делаем узел. И перейдем до другой ручки. Да. Закрепляем нитку. И делаем вторую лапку. Ну, с первого раза, не знаю, может и получится не... Да, не да, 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 ничего страшного. Смотрим, где у нас должна быть вторая лапка и точно так же прошиваем вторую. Как вы наколали идея створения такого зайца? Я такого зайца увидела в интернете, но точно такой, как там в интернете у меня не получился. Я решила его сделать немножко по-своему. Саму фигуру. Вот руки у брюки. Я делаю как там, как в интернете. Но мне показалось, как-то без пальчиков ножки не очень интересно. И ушки, мордочка должна быть... Не цветная, мне кажется, вот когда ну, она однотонная, да. да, или белая, или светло-голубая, или светло-серая, кому как нравится. Даже розовые зайцы бывают. Для делать. Да, ну, просто если цветной носок, то как бы не будет очень хорошо видно, не четко будет видно мордочку, он будет расплывчато, они будет отвлекать взгляд. А так на белом...

Хвостик, ну как хвостик, делаем кружочек, из, вырезаем из искусственного меха, собираем его на нитку и пришиваем. Если он, вот хочется, чтобы он был бульбочкой, если не обязательно бульбочкой, можно вырезать кусочек просто, вот как на том зайце, да, и пришить. За счет того, что ворс у меха длинный, ему и так хорошо. Вот такой хвостик у нас есть, вот так, и також волосечко Точно, такое жткануно. Да. Вот такой получился зай. Поскольку мы утягиваем все все утяжки делаем же по верху, у нас не получаются все зайцы одинаковые. У каждого зайца своё выражение лица осчастлисть. Але ми не можемо не поговорити про іграшки, які від у нас принесли, наприклад, ось ці дві комашки. Це Божа нас... коробка. Так. Они Я их сделаны тоже в такой же технике, только из капроновых чулок. Тоже э, в синтепон там. Все утяжки делаются сверху, мордочки. У них э, не получаются одинаковые лица. Можно сделать одинаковое туловище, одинаковые лапки усики, но лица да, всегда получаются разные. Да. И эта идея для тех... Кому не мое, куда идти? Вы шкарпетки, вы панчок. Да, да. Так да. Також вот с песик не был у нас еще у гостях? Не был, да. він також сюжэ специфічныя ткані назваў. Это салфетки для уборки. Разу я не сказали. Мне так показалась такая на мягенькая на ощупь и как раз это, это мопс должен был быть. Не знаю, как получился он мопсом или нет. Ну, так да, схоже. Mm. Он на ощупь такой примерно. мягенький, да, хороший. Ты пясык такой же сделанный. Да, спиняна. да. Получается, эти салфетки хороши тем, что у них с одной стороны они у них ворс длинный, а с другой стороны вот такой короткий. Вот Если так, собачка да. нужна более пушистая, ее можно вот пушистой стороной. Они бывают разных цветов. Поэтому... Рухаются лапка так. Э, ну трошечки. да, да, трошечки, трошечки. Я обжешь. Вязаные, Так да. ваши хобби, может быть? Да, сегодня котов моих нету, они нашли себе своих хозяев. Я вот да, два есть такие... вот такие только, и да. котик. Да, да а вот, такие вот два такие руди, руди котика. Э, да, в этот раз нравится. у меня все рыжики. Я люблю рыжика, у меня живой кот дома, рыжик, поэтому. Ось так ми сьогодні навчили наших глядачів глядачок, наших майстринь, майбутніх і вже тих, які мають досвід роботи, робити такі гарні іграшки. Тож головне не зупинятися, експериментувати, використовувати ті речі, які є у вас вдома, і які вам можливо вже не потрібні. Тож дуже дякуємо вам за майстер-клас. Нагадую, сьогодні у гостях була майстриня Ольга Овсієнка. А на сьогодні все. Ми вимушені с вами попрощатися, бо час ефіру сплив, а попереду для вас ще дуже смачний сюжет. Тож дивіться, ми прощаємося. До побачення.